Всем привет! Сегодня мы поговорим про замок задней ляды, как его поменять, как отрегулировать, что делать, если у вас стучит ляда, и как поменять личинку замка. Вот она у меня. Ну и вот, в принципе, проблема. Почему я этим занялся. Вот. Видите? Почему я еще не могу открыть? Вот здесь вообще ничего нету. Я вот здесь багажник. Прям палец могу засунуть. Потому что вот это все у меня выпало в багажник, пока ехал домой. Какие признаки были перед этим? Ну, вообще я видел, что у меня лопнул замок. Заказал новый, но следующий день, когда я ждал запчасти, пока мне придет замок, то у меня вот все еще и дальше рассыпалось. И до дома я доезжал уже, когда ляда, ну, в принципе, была не закрыта. И все вот эти запчасти вывалились мне просто в багажник. Замок я взял вот такой вот новый, вот так он упакован. Взял производство Запорожье. Так и написано Запорожье, не написано, что Автозас. Просто на сайте написано Запорожье. Вот два вот таких ключика с логотипом ЗАЗ. Ну, замок как замок. На вид ничего такого сверхъестественного нету. Ну, такое, как обычные запчасти на Таврию. Такие, ну такие. Короче, вы поняли. Вот. А что случилось со старым? Он у меня лопнул. Дальше сейчас покажу, в каком месте и вообще, что за замок у меня стоял. Его я, кстати, уже менял. И отходил у меня 2,5 года. Я считаю, это вполне неплохо. 2,5 года для такой вот запчасти, я считаю, что это не то чтобы прям классно, но это немало. Это не раз в полгода или, например, как за боковые ручки водительские говорят, что они год ходят. Но у меня те же ручки уже 2 года ходят. Просто то, что их никто не смазывает, то это уже второй вопрос. У меня вот уже боковая ручка 2-й год ходит, и, ну, и все нормально. Не знаю, сколько она еще отходит, но тем не менее, это не год, как все пишут, что раз в год нужно менять. И это на водительской стороне, а на пассажирской она еще дольше ходит. Ну а чтобы ляда у меня хоть как-то была закрыта, я ее притянул вот такой вот стяжкой к баллону. Ну, к креплению баллона я ее закрепил, чтобы она хотя бы не открывалась, и ее нельзя было без ключа открыть. То есть это уже лучше, чем ничего. Но уже теперь это можно убирать все. Ну, теперь у нас ляда свободно открывается. Вот, и вот у нас замок, а точнее 2 его части. Давайте я вам сниму и покажу, как он у меня лопнул. Ну и вот у меня замок, а точнее 2 его части. Замок у меня фирмы Logo D, и отходил он у меня 2,5 года. Я помню, что менял его в марте, 5 марта, в общем, я запомнил, что я его менял. Вот это с ВАЗ-2108, они на Тавре одинаковые. Подходит полностью без каких-либо доработок. Вот так вот он у меня лопнул. И, соответственно, когда он лопнул, вот этот язычок, точнее ось, которая держит язычок, выпала. Язычок стал наперекос, потом вообще выпал все в багажник. Ну, в общем, вот такие дела. Прошлый замок у меня где-то в районе уха лопнул, ну, в общем, не посередине. Вот так вот. Поэтому такого замка на 2,5 года мне хватило. Посмотрим, насколько хватит вот этого вот замка. Этот именно таврический, вот 1102 и код запчасти. Перед установкой нового замка настоятельно рекомендую смазать его, потому что я его даже начал проверять ключом. У меня ключ 2 раза я с трудом вытащил, он уже начал подклинивать. Видимо, там смазки нет вообще. Но оно, в принципе, и очень похоже на то, что так и есть. Смазывать лучше какой-то смазкой в баллончике, просто потому что это удобнее, она везде попадет без разборки. Но не ВД-40. ВД-40 это не смазка. То есть, как бы, она очень быстро испаряется, высыхает. И здесь нужно что-то... Ну, вот у меня вот литиевая смазка, которая вообще идет для смазки открытых подшипников. Цепь на мотоцикле я мажу. И вот я пользуюсь такой смазкой. ВД-40 в этом случае не подойдет. Эффект от нее будет недолгим. Таким же недолгим, как и срок работы этого замка, если вы его не смажете. Все трущиеся части нужно смазать. Теперь прогоняем ключом несколько раз. Также, если у вас нету смазки в баллончике, а смазать замок все равно надо, то можете просто взять ключ и
капнуть на него масло или его вмакнуть в масло, хотя бы моторное. Если нет никакого, хотя бы моторное. Если есть трансмиссионное, вообще отлично. И вот им смазываете ключ, вставляете, прогоняете. И так несколько раз делайте. Это будет лучше, чем ничего. Но я рекомендую пользоваться аэрозольной смазкой. Она в этом плане лучше. Вот сейчас замок вообще очень легко открывается. И ключ можно легко достать. Почти без заедания. Потому что до этого я такой ставлю ключ, а он все, не достается. Сейчас уже легко достается. И очень легко крутится. Вообще без усилий. Вот даже одним пальчиком кручу. Замок можно ставить. И если вы хотите на новый замок поставить личинку от старого, если у вас, например, дверные замки, замок багажника под один ключ, то личинка здесь меняется. Только замок здесь разбирается не так просто. Здесь его нужно в одном месте просверлить. Вот у нас замок. И чтобы поменять личинку, нам нужно вот эту пластину выдвинуть вверх. И тогда мы сможем достать личинку, которая у нас высунется внутрь. Вот так она выглядит в снятом состоянии. Для этого нужно, само собой, вот эту пластинку поднять. Снять ее можно попробовать без снятия вот этой оси и язычка, но вы потом просто не высунете, я думаю, личинку вот эту не получится извлечь, если вы не снимете язычок. Чтобы снять язычок, у нас есть здесь вот ось, а вот здесь отверстия под нее нету. Вот эту ось нам нужно выбить в эту сторону. Для этого берем, размечаем, можно бумажкой обвести, разметить отверстие, приложить ее сюда и засверлить сверлом где-то троечкой, я думаю, и выбить вот эту ось. После чего вы снимете язычок, извлечете вот эту вот пластинку, фиксатор, и вытянете личинку, вставите, которая нужна вам, и собираете все в обратной последовательности. Вот эту оську, я думаю, получится сохранить родную, можно ее еще расклепать, если что. Или я видел варианты, что сверлят сквозную шестерку и стягивают на болт. Но я бы старался обойтись без такого варианта. Еще что заметил, вот замок, это он закрыт, и вот эта личинка, она стоит не перпендикулярно. Это вроде вообще не важно, но так уже, если до мелочей доковыриваться. На работу это не влияет, но моего внутреннего перфекциониста это немного раздражает. И я вам, кстати, не сказал, как достать саму личинку из этого корпуса. Вот здесь есть штифт, который нужно выбить наружу. Как это сделать, с учетом того, что здесь нет сквозного отверстия, я не знаю. Я потратил минут 5, у меня получилось извлечь вот так вот. У меня вот здесь разорвало кусочек корпуса, оторвало, когда выбивал, но у меня получилось. Как это потом собрать? Не знаю, но штифт у меня остался целый. Возможно, вместо неопыта можно нарезать маленькую резьбу и закрутить болт. Где-то троечку, наверное, чтобы он здесь крутился. Но это еще надо подумать. Потому что достать его отсюда, может еще и проще, но зафиксировать. Вот штифт нужно будет с чего-то придумать. Хотя, может, и этот целый останется. Но у меня он месяца 3, там, наверное, больше уже назад сам выпал. У меня личинка в руках осталась. А вот когда надо именно достать, то это не так просто, как оказывается. Вот. Но если достать вот это вот, разорвать несложно. Потом вы, кстати, доставать в закрытом или в открытом положении штифт вообще нету никакой разницы. Я пробовал его пробить внутрь. Внутрь не вариант его пробивать. Как вариант, это, не знаю, высверлить, наверное. Или вот пробить немного внутрь, а потом выбить сам замок. Но главное не повредить, желательно при этом корпус. В общем, задачка такая творческая. И да, кстати, придумал только что, можно вот здесь просверлить даже там чуть больше, отверстие вплоть до 5, нарезать резьбу вот здесь, а сам болтик, край заострить, чтобы он вот здесь вот сюда поместился и вот здесь ходил. Потому что вот этот штифт, он работает как упор, то есть вращение вот на 90 градусов на нем происходит. И также он не дает личинке вынуться. Вот здесь болт. Единственное, что его нужно брать под потай и здесь сделать потай. И болт, наверное, 5 здесь может и не влезть. В общем, задача творческая. Если знаете, как правильно ее решить, напишите. Потому что
смотрел на драйве у кого-то, как поменять личинку. Он пишет, снимаем замок, выбиваем штифт. А как его выбивать? Без понятия. Включил свет, чтобы вам здесь было хорошо все видно, потому что посмотрел, что на камере не видно. Замок ставится очень просто. Здесь прикручиваются 2 болта. И единственный нюанс, это вот здесь есть резиночка. Вот так она выглядит. Так называется резинка замка багажника, по-моему. Что-то такое. Она нужна, чтобы в щель между замком и лядой не попадала вода и не скапливалась в ляде. В общем, штука очень мелкая, очень дешевая и очень полезная. Сейчас я поставлю назад. Ставится она очень просто. Ну вот, все установлено. Теперь ставим замок. Замок ставится очень просто, здесь никаких хитростей нету. Просто просовываем и закручиваем 2 болта. Ну и, кстати, кто помнит, кто подписан на меня в Инстаграме, что у меня этот замок, ну тот, который стоял, уже разваливался, оська сама вытянулась, и все вот это развалилось, и личинка от замка, по-моему, осталась у меня в руках. Что-то такое я помню. Вот, ну и как видите, после этого замок долго не прожил. Ну все, замок у нас установлен. И теперь, ну давайте его проверю на стандартную планку, на то, что у меня стояло, посмотрим, как оно закрывается. По книге с эксплуатацией написано, что при нормальном отрегулированном багажнике с высоты 15-25 сантиметров ляда должна сама нормально закрываться. Ну вот, на глаз у нас сантиметров 15-20 закрылась. И после того, как мы закрыли ляду, ну можно вот руками даже попробовать. Вот стука вот здесь никакого нету, и стучать она не должна, когда мы ее поставим. Но так как замок у меня новый, я его все равно отрегулирую. Тем более, что это несложно, и заодно вам покажу, как это делается. Теперь открываем. Что хорошо в том замке, тем, что там ключ двухсторонний, можно было любой стороной ставить. Здесь на одну сторону. Вот, кстати, началось. Вытянулся. Я опять начал подклинивать, но я еще помажу сам ключ, как я вам говорил, и попробую его разработать. Ну, работает, короче. Открываем, попробую еще раз закрыть. Ну, короче, все как всегда. Запчасти, которые нужно дорабатывать напильником. Я заметил, что меня что цепляет при закрытии. И вот здесь вот форма от литья, облой. И вот он цепляет. Вот видно вот эту вот гульку, которую нужно убрать напильником. Потому что она мешает нормальному закрытию багажника. А чтобы это устроить, берем напильник, наклоняем немного ляду, чтобы нам не сыпалось в багажник. И стачиваем лишнее. Благо металл здесь очень качественный и очень легко снимается напильником. Ну вот, теперь все у нас без заедания всякие закрывается. Еще хочу обратить ваше внимание, как у меня поднимается ляда. Вот я отпустил. И дальше она сама плавно дотягивается. Раньше у меня было не так. Раньше вот я ее приоткрываю, отпускаю, она резко выстреливает вверх и начинает так дребезжать. Вот эти уши начинают ломаться. Мне кажется, они недолго выдержали, если бы я не перевернул вот эти упоры. Они у меня стояли штоками вверх. Я их перевернул. И вот так легко и плавно стала открываться ляда. Поэтому, если у вас есть такая проблема и упоры стоят штоками вверх, просто переверните их. И если они у вас еще нормальные рабочие, то это вам поможет. Теперь переходим к регулировке самого замка. Регулируется замок очень просто. Но перед тем, как его отрегулировать, я хочу поменять вот эту втулку. Вместе с новым замком рекомендую брать и новую втулку. Потому что она у вас, скорее всего, подразбилась за это время. И при изношенной вот этой втулке у вас также может быть стук ляды.
Потому что именно вот эта вот втулка центрирует ее и не дает ей двигаться по сторонам при движении. Новая втулка стоит около 20 гривен, а новая планка чуть больше 40 гривен. Поэтому если у вас сама планка нормальная, то можете сэкономить 20 гривен и взять только втулку. Я вместе с замком брал и планку Logo D. Вот она. Тоже вот есть код 2108. Вот. То есть ответная планка с 2108 тоже подходит идеально. Особенно актуальна эта информация будет для жителей России, у которых с таврическими запчастями бывают проблемы. Вот новая втулка. Никаких опознавательных знаков на ней нету Чиана, но они нам и особо и не нужны, я думаю. Она нормально отходит. Меняется она очень просто. Снимаем стопорное кольцо. Оно здесь на разжим. Поэтому мой съемник не особо для них подходит. Ну в принципе у меня не получится им снять. Туда в эти уши не пролазят шпильки. Так, придумал новый способ. Отвертками поковырять не получилось. Ну точнее только поковырять и получилось. Нажимаем на втулку и пассатижами пробуем стянуть. Все, получилось. И втулка вот у нас выходит вместе с пружинкой. Давайте осмотрим ее состояние, насколько она разбилась и разбилась ли вообще. Как видим, втулка немного подразбилась вот в левую сторону, вот здесь. Поэтому не зря я ее поменял. Распечатываем новую втулку. Кстати, вот такие втулки бывают и пластиковые. Как ходят пластиковые, не знаю. Возможно, их тоже надольше хватает. И с ними точно тише. Но я ими не пользовался. Поэтому взял такую же, как у меня и была. У кого был опыт с пластиковыми втулками, то было бы интересно прочитать. Кстати, стопорное кольцо я уже вижу здесь, что намного меньше, чем там. Так, а втулка подходит. Это уже хорошо. Как видим, вот это вот как минимум на размер меньше. Я решил все-таки поставить новое стопорное кольцо, потому что оно подходит под мой съемник. Так. Все стало. Чтобы проверить стопорные кольца, их достаточно прокрутить. Вот прокручиваете, оно никуда не ушло, значит все нормально. Тоже хорошая проверка. Если оно ничего не рассыпалось, то все нормально, можно устанавливать. Если у вас здесь были регулировочные пластины, то также ставьте их на место. Если не было, то значит они вам здесь не нужны. Прочищу место вот от грязи. А также из того, что здесь у меня вот голый металл видно, нанесу легенький слой солидола или литола, чтобы защитить металл от коррозии дальнейшей. Хуже от этого точно не будет. Вот так вот. И теперь ставим замок. Единственное, что вот эти болты, так они в принципе нормальные. А вот этот вот болт с гайкой я, пожалуй, поменяю. Я тогда поставил такой, как и был, а у предыдущего хозяина, видимо, не было шайбы, и он использовал то, что было. Наживляем болты, но не затягиваем, чтобы замок у нас двигался, точнее планка. Вот, планка у нас должна двигаться. Теперь мы опускаем ляду. Нужно еще петлю смазать, слышите? Нажимаем на замок, на кнопку. Опускаем ляду. Не отпуская кнопки все это время, поднимаем и затягиваем замок. Это и есть вся регулировка замка. Единственное, что чуть сбил, он немножко наискосок стал. Повторяем процедуру. Так, и чуть еще раз подровняю.
потому что он стал чуть-чуть наискосок. Все, теперь планка стоит ровно и можно затягивать. Я здесь поменяю шайбу, потому что здесь, когда я начинаю эту сторону притягивать, она начинает уходить. Да, здесь вот есть небольшая выработка на шайбе, вот, за которую цепляется болт и работает как эксцентрик и смещает ее. Теперь еще раз регулируем. Сейчас попробую выровнять и посмотреть, как закрывается. Потому что нам нужно, чтобы язычок закрывался ровно. Вот так смотрим через окно, и я вижу, что у меня все четко попадает. Раньше у меня багажник вот так вот рукой закрывался, сейчас не закрывается. Нужно вот с небольшим усилием это делать. Но я знаю, из-за чего это, потому что на язычке был облой как с этой стороны, так и с внутренней, он, получается, чуть ниже прижимается, чем нужно. Можно оставить так, меня это не смущает. Можно, если у вас была регулировочная пластина, подложить пластину. Теперь притягиваем ответную планку и проверяем. Все четко закрывается. Также, чтобы все легко закрывалось, рекомендую смазать вот это вот место, вот эту вот нижнюю кромку литолом или солидолом чуть-чуть, так чтобы она и не вымылся об нее, и она была на краешку, чтобы не на сухую. Так у нас все будет еще легче закрываться. Ну вот, теперь даже с небольшой высоты вот все закрывается. Но руками прижать не получается. Также, если у вас есть проблемы с дотяжкой или стуком ляда, можно попробовать опустить замок этот или чуть-чуть поднять его. Если у вас не было регулировочных пластин, которые вы можете подрегулировать. Попускайте болты и буквально на миллиметр-два здесь есть ход. Большого хода нету, растачивать отверстия вот эти тоже не поможет, потому что далеко сместить вам не даст сама личинка, которая выходит через ляду. Ну, на миллиметр-два, которых иногда вполне достаточно, то здесь тоже можно подвинуть. Вот на таком результате я и оставляю. Вот даже с маленькой высоты закрывается. Вот. Отлично, меня это вполне устраивает. Дальше, если у вас все отрегулировано, закрывается четко, и вы уже не знаете, что делать, а ляда все равно предательски стучит на ямах, есть последний, чуть-чуть заморочливый, но не менее эффективный вариант. Я даже сейчас вот вследствие износа уплотнителя смогу вам его наглядно показать. Вот. Это трубка в уплотнитель. Очень просто. Вы ее вставляете. То есть снимаете уплотнитель, вставляете сюда трубку, стараясь держать ее максимально ровно, чтобы она без проблем шла. Вот, и все. Вставляете в этот уплотнитель, вставляете вот этот уплотнитель. Единственное, что в этот вам вряд ли получится просунуть на всю длину, потому что, ну, может и получится, но у меня не получилось. У меня получилось вот вертикально и чуть-чуть на верхнюю поперечную зайти. Но даже этого стало быть достаточно. Только потом я их вытянул, потому что на новую ляду вот это уже не потребовалось. Поэтому у меня трубка осталась только вот в этом уплотнителе. Если вдруг надумаете его ставить, то я взял шланг диаметром 8 миллиметров. Он сюда идеально подходит. То же самое работает на боковые двери. Если
у вас там проблемы с уплотнителем, он еще целый, то вот так вот можно его восстановить. Сразу он, возможно, будет даже чересчур тугой, но схема рабочая. Ну, вроде все рассказал, что хотел. Вот такие вот мелочи, нюансы по замку, по ответной планке и по уплотнителю, по тому, как убрать стук. Думаю, один из этих способов вам по-любому поможет убрать стук задней ляды, если у вас такой имеется. Также стук, я это говорил, но еще раз повторю, может быть из-за разбитой втулки ответной планки. То есть вам нужно поменять или планку в сборе, или поменять только саму втулку, которую я взял за 20 гривен. Вот. И то, что она изношена или разбита, вы без проблем, я думаю, увидите то, что она станет более овальной в какую-то сторону. Ну, а на этом все. Кстати, раз мы уже с задней стороны, я вам покажу, какая красота у меня снизу получилась. Мне так нравится, как машина сейчас сзади выглядит. Просто, прям хорошо. Забыл смазать. Все. Как видите, чтобы петли позорно не скрипели, достаточно потратить 30 секунд. А если у вас нету смазки в баллончике, то без проблем можно сделать то же самое. Желательно, я рекомендую использовать трансмиссионное масло. Или на крайняк пойдет и моторное масло. Набирайте его в шприц и иголочкой попадайте куда надо и смазывайте все, что вам нужно в недоступных местах. Также для смазки тросика я тоже рекомендую именно трансмиссионное масло. Вот, ну и вроде теперь точно все. А теперь к главному. И смотрите, какой красивый задок вышел у нашей машины. Фаркоп вообще никак не портит вид. Я бы даже сказал, что дополняет, очень классно выглядит. Мне очень нравится то, что получилось. По сути, так если стоять с человеческого роста, я бы даже не сказал, что на машине стоит фаркоп. И это мне очень нравится. Также я установил трубу и нижний спойлер. Мне писали под видео, где я ставил нижний спойлер, что если я хочу поставить фаркоп, спойлер у меня поставить не получится. Но, как видите, у меня все стоит. Ну, в смысле, этот. Ну, не все, но вот это, короче. Ну, и то тоже, но я сейчас про это. Вот, и трубу пришлось немного срезать кронштейн ее и чуть-чуть там буквально пару сантиметров доварить, потому что она опиралась в фаркоп и прям вот упиралась в него. То есть при вибрации на скачках их она бы била по фаркопу и было бы неприятный стук по кузову и ненужный. Поэтому там разрезал, доварил. С нижним фартуком, в принципе, тоже там особо ничего сложного. Нету, центральное крепление оставляем, боковые крепления срезаем. Смещаем, по-моему, я на 2 сантиметра сместил. И припаиваем обычным паяльником. Я припаял их на место и закрутил его, по сути, на штатные места. Вот так это выглядит поближе. Газовую заправку временно закрепил вот здесь. Вот так вот все выглядит. Крепление спойлера. Вот. Я не подкладывал под гайки, которые крепят фаркоп, потому что они вроде как у нас несущие. Я за счет того, что болт длинный, вот так же он торчал, надел на него фаркоп, потом шайбу и притянул еще одной гайкой. Заодно законтрилась вот эта гайка, хотя никуда она не денется. Вот, и с другой стороны все то же самое, вот видно шов, который я делал. Вот, а в остальном очень аккуратно и очень классно. Фаркоп я уже проверил, жесткую сцепку тоже проверил. Те, кто подписан на меня в инстаграме, видели, что я тянул, да я тянул все для себя. Позже расскажу подробнее. Вот. Но в остальном на этом все. Ну, мне прям очень нравится. Задок прям очень круто. Поэтому что я вам хочу сказать в заключение. Не верьте, когда вам говорят, что что-то невозможно. Как говорится, что-то невозможно, пока кто-то это не сделает. Ну вот, как видите. Ну, скорее всего, до меня это все делали. Кстати, вот недавно даже поржал, когда увидел вот этот спойлер, вот этот, прикрученный к бамперу здесь. То есть он здесь вот вниз и сюда торчит. Я хотел сфоткать, но мужик уехал. И я не успел сфоткать.
Вот, а в остальном и труба теперь очень хорошо смотрится, потому что когда она упиралась в бампер, было вообще не прикольно, особенно в машине звук был на некоторых оборотах, когда она в резонанс входила, начала бить по бамперу, прям неприятно было, короче. Вот. Ну, а в остальном, то вот такие дела. Поэтому, если хотите чуть больше новостей, вот мой Инстаграм. Вам я желаю огромной удачи и пока!